Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Вартуя. Я хочу попробовать сегодня поиграть на рыцарях, но не знаю через какой билд, если честно. То есть, либо же я буду играть через троллей, либо же буду через драконов-магов играть. Хотя в текущем патче играть через троллей, либо же через драконов-магов, как по мне, это дикая ошибка. Вот. Завтра выходит патч. Ну, для меня это будет... Точнее, не так. Для вас это будет сегодня, а для меня это завтра. Так что вот. Завтра выходит патч. Будут резать гритеров. Но на самом деле я считаю, что гритеров и нерфанули, и бафнули. Сейчас объясню почему. Теперь хрона гритера будет давать скорость атаки и будет отнимать скорость атаки. И поэтому я же говорю, что это и баф, и нерв. А эмо не трогали. Как бы, ну... Зачем? Зачем? Можно же пару месяцев пострадать, и потом докинуть туда КД. Правильно? Правильно. Логика разработчиков аналогичная. Тут как бы ничего не попишешь. Ну ладно. В общем. АЭМа не нерфят, нерфят гритеров, точнее не гритеров, а гритера, то есть доминатора, он же воид, его хрону понерфят, то есть у него теперь будет другая хрона, которая будет давать скорость атаки и дебафать на скорость атаки. Я скажу, что это в действительности 50 на 50 нерф, нерф и баф, потому что, ну, в принципе, давайте так, я на стриме это все говорил в начале стрима, поэтому, кому интересно, открывайте стрим, там я вначале говорил свое мнение по поводу этого патча и все такое. А сейчас просто перейдем к каточке, и я не буду отвлекать свои мысли ни на что другое. Хочется вот на чем-то таком сыграть, а вот на чем пока не знаю. В самом деле, знаете, нет, у меня есть одна идея, я выпускал ролик по Бэтрайдеру, там, где я играл именно через Бэтрайдера тройку и богов. А вот у меня сейчас, знаете, какая мысль и идея появилась? А если же сделать на Бэтрайдер троечка плюс магов? То есть делать Бэтрайдера тройку плюс магов, сделать 12 уровень, сделать 6 магов и 4 бога. То есть будет следующим образом. У меня будет 6 рыцарей, 6 магов и 4 бога. Жестко это будет? Я думаю, это будет как минимум прикольно. Это необычно. Почему я говорю 6 магов? Потому что тогда у меня будет минус 80 сопротивления по текущему патчу, а по следующему будет минус 90 сопротивления. Но по текущему это будет минус 80 сопротивления, соответственно, если я выбью посох третьего тира, посох жертвы, то по сути я смогу спокойно выносить многие билды, потому что посох жертвы даст мне 200% к магическому урону. Маги дадут минус сопротивления. Ну и, соответственно, урон вырастет как минимум в несколько раз. То есть в 3 раза, ну да, где-то в раза 3 будет больше намного наносить Бэтрайдера, нежели просто без каких-либо дополнительных синергий на магический урон. Выглядит это на самом деле интересненько. А вот насколько это реализуемо, пока, честно, непонятно. Я сейчас, кстати, попробую механизмом поставить. Может, у меня получится халявные роллы получить. Хотя 50-50. 50-50. Получится или не получится, непонятно. Я, кстати, с Абадона острый наруч перекинул. Бэтрайдера я оставлю. Жалко, конечно, Бэтрайдер у меня не пришел в двойку. Пришел бы он в двойку со старта. Это был бы лютый урон. Вот в действительности это было бы много урона. Там тики были бы огромные. Но, не знаю, придет ли мне Бэтрайдера ранее или нет. Знаете, я один раз играл через Бэтрайдера раннего, то есть он мне на третьем раунде пришел в двойку. И я такой думаю, ну блин, пришел в двойку, почему бы не попробовать? И я, короче, взял его в двойку, и чтобы вы понимали, мне Бэтрайдер катки тащил. Я настолько был удивлен, что мне Бэтрайдер катки тащил, что это прям был дичайший рофл. Челы, которые против меня играли, они заходили ко мне на стол и все время смотрели, что это такое? Как это работает? Мне, кстати, 2 гритера пришло. Но если честно, я бы мог играть через гритера. Я бы мог играть по мете, по всему такому. О, кстати, к вам сейчас будет вопрос. Сейчас, один момент. Я подумаю, мне надо гритер, не надо гритер. Хочу ли я через гритер, или все-таки вот как и запланировал заранее. 6 рыцарей, 6 магов и Бэтрайдер керри. Ой, ладно. Оставлю пока так. Не буду я через гритер играть. Так вот, ребят, у меня к вам вопрос. Если же следующий патч, который выйдет завтра, для вас сегодня, естественно, да, еще раз подчеркну. То есть, сегодня, да, буду говорить так, сегодняшний патч. Сегодняшний патч, который выйдет, насколько, вот если меня действительно, знаете, так, будет минус настроение, минус мораль и все такое по текущему патчу, потому что это будет неиграбельная АГ,
Ну, я думаю, все и так понимают, что если патч будет реально НГ, то это будет очень неиграбельно, и это прям будет дико напрягать. Так вот, у меня к вам вопрос. Будете ли вы смотреть обычное лобби с интересными разнообразными билдами, самыми необычными? Там будут и инсектоиды, и всякие разнообразные керри и тому подобное. То есть, но это только будут не ранговые бои. Будет ли вам интересно это смотреть? Потому что я играю в ранговые катки, пытаюсь играть на разнообразных билдах, но из-за того, что есть сломанный патч, они поменяли этот патч, и у меня нет возможности как бы снимать какое-то разнообразие. Поэтому, ребят, к вам вопрос. Будете ли вы это смотреть? Будете ли вы смотреть обычное лобби, но с разнообразными билдами, интересным комментированием и тому подобное? То есть мне нужно это немного понять, плюс я сделаю опросы в Телеграме и на Ютубе и посмотрим. Типа, от этого оттолкнемся. Либо же, как мне предложили, это сделать второй фейк-аккаунт, и на втором фейк-аккаунте на лоу-ранге катать на том, что захочется. На самом деле, просто в лобби даже меньше ботов, нежели ты играешь в рановых канках на лоу-ранге. Вот абсурдность ситуации в том, что в действительности в обычном лобби меньше ботов, нежели в ранговых. Кто это придумал? Как это придумал? Зачем ты это придумал, молодой? Мне непонятно. Мне непонятно решение добавить ботов вообще в игру. Это неинтересно. Это тупо. Ну, я не разработчик. На мое мнение не плевать хотели с высокой колокольни, как я думаю, на свою комьюнити в целом. Поэтому, ладно. Что ж. Я до сих пор задаюсь вопросом, знаете, может кто знает это решение этой проблемы. Смотрите, у меня комп не слабый. Я играю через ПК. Откуда идут фризы? Не фризы, а как, знаете, в моменте просадка лютого FPS. Вот в моменте. Я не говорю, что это постоянно, но в моменте. Вот вы только что видели, у меня картинка немножко как-то дергалась в предыдущем раунде. Что это за бред? Что это за такое нововведение от Dragon Nest? Непонятно. Знаете, многие, кто даже на стриме видел, многие, кто видел, когда я обычные катки катаю, насколько мне дико не везет, когда мне персонажи приходят совершенно не те. Может, это из-за того, что я на Dragon Nest наговорил? Я в каждом, ну как в каждом, ролик через ролик, и когда мне на стриме задают вопросы по поводу этой игры, я Dragon Nest во всем видео, может мне Dragon Nest открутили как бы удачу, а? На фиолетовые фигуры. А моим противникам такие так, а Эма в двойку на 6-м раунде, Манки Кинга в двойку на 7-м раунде. Вот именно так это работает, наверное. Так, ситуация у меня вроде бы неплохая. Если объективно посудить, то ситуация у меня вроде бы неплохая. Я там что-то иногда выигрываю, что-то иногда хлебные роллы получаю и тому подобное и так далее. Не знаю. Кстати, ребят, я уже спрашивал, что на стриме, что в группе, но как вам стримчик вчерашний? Как по мне, вчерашний стримчик был просто песня. Мне настолько он понравился, что я получил море удовольствия. Несмотря на то, что там я проигрывал, выигрывал, вообще плевать было. Чисто, ну вот, атмосфера сама была классная. А еще, кстати, следующий стрим, ну, тут даже без опросов, без ничего, но единственное, что я сделаю опрос на то, кто будет участвовать. Следующий стрим обязательно будет лобби с подписчиками. Скорее всего, это будет воскресенье на этой неделе, но не факт. Посмотрим. То есть, будет зависеть от вас и зависеть от меня, то есть, от моего самочувствия и тому подобное. Так что вот. Готовьтесь, если что. Кто будет играть через АМа, буду не уважать. Я шучу, если что. Острый наручи, ну мне одной пары хватит. А вот щит, конечно, этот, но он со старта... На самом деле не знаю, как по мне вот этот щит второго тира, он бесполезен. Вот объективно, мне кажется, он бесполезен. Да, он там игнорирует 30 урона, но... Серьезно? 30 урона игнорировать. Вопрос к вам. Что вы думаете по поводу этого щиточка? Как по мне, щит реально ужасный. Как по мне. Что думаете вы? Напишите в комментах по поводу этого щиточка. По мне, ну реально, ну, г.
30 урона. Не, ну, может быть, когда у тебя фигуры всего лишь первого уровня, этот щит еще что-то может, то есть на третьем раунде, если этот щит ты как бы получаешь, то, возможно, он еще что-то может. Но если ставить острые наручи, либо же это чит, то, естественно, я возьму лучше острые наручи. Зачем мне этот чит, как бы, ну, он мне вообще не нужен, объективно. И легионка, и 2 волшебника, ничего себе. Смотри, ребят, 12-й раунд, а Бэтрайдера нет. Где мое усиление, алло? Я хочу усиление уже, наконец-то. Где мое усиление? Ого, ого. Шаман-ведьмак, я такое в первый раз вижу. Интересненько. Пока неплохо. Тьфу-тьфу-тьфу, но пока что все неплохо. Единственное, что там учила Лондруид уже. В единицу. Но он мне сейчас лицо оторвет. Ну да. У него Лондруид с рогом войны еще. Судя по тому, какая скорость атаки у медведя. Тогда все понятно. Тогда все понятно. Мне говорили, попробуй богов чернокнижников через некромансера. Ну, через некра. Через вот этого вот молодого. Честно, не хочу даже пробовать. Не хочу пробовать, потому что в текущей мете там ДМ он его просто разрывает в такую бесшансовую калитку, что ты прям диву даешься. Да и в целом, мне кажется, боги чернокнижники это такая слабая синергия. В текущем патче, вот патч, когда они отнимали процентаж хп у своих врагов, тогда было прикольно. Сейчас же боги чернокнижники, ну, полная дичь. Вот как бы полная дичь и все. Ну вот, импакт Некра, смотрите. От хила 0, на него упал баф гоблинов. От хила 0. Урона 0. Его даже в топе нет, он даже 1000 урона не нанес. Импакт. Импакт. Я, кстати, сейчас лучше уже 6 рыцарей выставлю. Пока у меня хватает всего. Так, 4 есть. Тебя продаем. А, погоди, стоп, а я не могу 6 рыцарей выставить. Понял, принял. Так, Некра продаем, выставляем лустрик. Ну и делаем как-то так. Вот Бэтрайдер бы пора... Ну, а вот сейчас я могу, кстати, выставить 6 рыцарей, но я пока что не буду выставлять, наверное, 6 рыцарей. Я лучше поиграю через лустрик, потому что у меня они все в единицу. И если я поставлю их сейчас на стол, то меня настолько быстро вынесут, что прям, добавить даже нечего. Вот насколько меня быстро вынесут. Надо ролиться. Можно чисто один раунд попробовать протестировать, насколько это будет мощно. Но... Так, ну я ему возьму. Ого. О, 15 раунд, у меня усиление. Ну все. Все, это камбэчное. На 15-м раунде я апнул Бэтрайдера в двойку, поэтому это все, это камбэчное. Это камбэк. Ну все, ребята, держите. Держите. Сейчас ваши штаники будут слетать. Уберите сейчас детей от экрана, а то сейчас такое здесь будет происходить, что это явно не для детей. И некоторых взрослых, которые слишком мнимые, тоже убирайте. Тоже убирайте их. Потому что сейчас пойдет контент. Сейчас Бэтрайдер начнет разваливать все и вся. Гарантирую. Кстати, на 6 уровне я буду ролиться, потому что мне нужно улучшить своих рыцарей. Если я их не улучшу, то у меня сила моих фигур будет максимально минимальная. Максимально минимальная. Запомните эту фразу, ребят. Во всех возможных речах используйте ее. Речах. А чё так жестко? 2 эма на 15 раунде? Серьезно? Так я сейчас возьму молот грома. Мне надо 7 уровень взять.
Короче, смотрите, если мне сейчас АМ в двойку еще приходит, то можно сделать абсурдный билд. И ради контента чисто это буду делать, ребят. Ради контента. Не ради победы, ради контента. Я сделаю АМ в двойку, буду кирить его и буду играть через 6 рыцарей. Все. Как бы билд заказан. Погнали сейчас это и проверим. Короче, АМ в двойку приходит. Собираю 6 рыцарей. Играю через 7-8 уровень. И просто сижу в рыцаре. Все. Правильно? Я так тоже думаю, что правильно. Тут, кстати, боги-орки собираются. Ну, сейчас мы покрутимся вместе с ними. Знаете, сейчас вот я подумал одну интересную вещь. А что будет, если собрать боги-орки и Керри-Бэтрайдер? Насколько это будет мощно? А ну-ка напишите мне в комментариях, насколько это будет мощно. Мне кажется, это будет не очень мощно, потому что рыцари дают защиту, как-никак. Там физдев, магдев они дают, плюс отхил какой-то по 250 хп, хотя это слезы просто. Ну, вот. Эх, обидно, что рыцари настолько сильно убили. Минута молчания в честь рыцарей. Минута молчания. Правда, мой рот хрен заткнешь. Поэтому я буду базарить и базарить. Не буду я минуту молчать. Но, знаете, память рыцарей я уважаю. Уважаю. Нормально так Бэтрайдер надамажил. Да мне кажется, надо брать 7 уровень уже. Так, одно усиление есть. Драгонайта нет. Был бы Драгонайт, то у меня был бы баф людей. Были бы книжки. Но чего нет, того нет. Я, кстати, предметы сейчас в АМ отдам. Вот сейчас пойдет контент. Смотрите, АМ двойка, 6 рыцарей. И вот эти вот все билды, которые против меня играют. Насколько это будет импактом? Вот сейчас и узнаем. Ну, да. Щит рыцарей на эмо не срабатывает. Его нет. Вот сейчас сработал, получил 250 хп. Спасибо. 7 insects. Скорее всего, тут будет инсектоидом. У чела странный ник. И странный билд, я бы сказал бы. О, яичко. Так, ну я эмо через яйцо апаю. Замечательно. Мне бы хороший предмет какой-то. Вот какой, пока непонятно. Короче, мне бы с 3-го тира кристалл призрака бы упал. Было бы классно. И посох жертвы можно. То есть, вот эти два предмета, они идеальны. Я думаю, лучше всего кристалл призрака сначала. А потом уже... А потом... Посох жертвы, если упадет, будет шикарно. Из 4-го тира какие мне предметы нужны? Ну, надо отталкиваться от ситуации. Скорее всего, мне понадобится МКБ. Как бы к гадалке не ходи. Ну да, не-не-не. Стабильно. Да. Чувствую, это будет весело. Я бы с удовольствием хотел, чтобы ко мне пришел Драгонайт. Я бы его вместо Луны поставил. У меня было... Ну, был бы баф людей хотя бы. Но сейчас на 20-м раунде посмотрим, какой мне предмет упадет. Какая мне предмет упадет, а? Как я хотел сказать. Какая предмет? Так, бог-орк вижу. Тролль-чернокнижник. Вижу. Непонятно, конечно, через что ты там будешь играть. Но тролль-чернокнижник, в принципе, тоже неплохо для старта. Если получится у него винстрик забрать, будет замечательно. Предметы я, кстати, сейчас, наверное, отдам в Абадона. Или Волник. АМ нам бах, конечно, слабоват будет. Так как у мобов нет маны, АМ не сможет себя раскрыть нормально.
И урона у него не будет так много. Хочу хоть раз Эма в тройку собрать. Я думаю, если собрать Эма в тройку, это такая песня. Как же он будет разваливать кабинеты? Два кристалла маны. Так, давай. Хороший предмет сейчас. Кристалл. Неплохо. А Эмч. Понятно. Да. Там несколько предметов было классных. Несколько. Но я выбрал именно кристалл призрака. Почему? Потому что он увеличивает скорость атаки. Так как мы все прекрасно знаем, мне нужна скорость атаки ВМа. У него теперь не 0,7, а теперь у него 0,5 скорость атаки. Я, кстати, наверное, хпшку скипну. Боже. Ладно. Предметы замечательные. Тут палочка, на самом деле, какая же она бесполезная. Сколько раз я пытался через нее как-то реализовать какие-то фигуры, ну, вообще никак не получалось ничего сделать нормального. Ого. Ого. Вы посмотрите на инсектоида там. 46 хп, 35 монет. Интересненько. Но меня больше смущает сейчас нежить, хотя, может быть, я свои слова и заберу назад, если ко мне инсектоид придет. Если... Ну, в принципе, у него там фигуры, у которых куча маны есть. Котел у него с... Ой-ой-ой. Не, ребят, это не абсурдно. Это не абсурдно. 8000 урона. Ладно, ладно. Можно мне Бэтрайдера? Пожалуйста. Хочу Бэтрайдера. Мне нужен Бэтрайдер. Нет? Ну, я так и знал. У меня уже есть желание полностью сролиться и найти Бэтрайдера, но я себя прекрасно знаю, и свою удачу тоже я прекрасно знаю. Мне Бэтрайдер не придет, если я полностью сролюсь, поэтому лучше я буду ролиться, как обычно, через 50 монет. Кто снес тебе винстрик, молодой? Это должен был сделать я, а не ты. А не кто-то там другой. Я должен был снести тебе винстрик, ты. Кто-то стырил мою награду. Кто-то стырил мою награду. Я не уважаю такого человека, кто стырил мою награду, ребят. Давайте все вместе минус уважения закинем ему. Боже, посмотрите, что им творит. Да. Так, ребят. Для вас. Секунду. У меня для вас есть вопрос. Вопрос чуть-чуть с подвохом, без подвоха. Как думаете, сколько времени еще АМ будет имбой, пока его не понерфят? Вот через какой промежуток времени понерфят АМа? Пишем в комментариях, через какой промежуток времени понерфят АМа? Я думаю, еще осталось ждать где-то, ну, недельки две. Ну, может быть, месяц. Может быть, месяц. Я удивлюсь, что если будет дольше. Если будет дольше, то это будет дичайший фейл. Так, боги-орки против меня. Угу. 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 Ну, кстати, он может меня вынести. Он жесткий. У него маска 5-го тира на отхил есть, по-любому, да? Да. У него два обалденных предмета. Маска 5-го тира и посох 3-го тира. Два идеальных предмета, которые могли упасть через богов орков. Ну ничего, ничего. Мы с тобой разберемся чуть попозже. Чуть попозже мы с тобой разберемся. Мне достаточно немножечко шмоток, и ты будешь просить прощения. Будет просить прощения у меня. Я, кстати, возьму бабку вместо Луны. Я Луну никак не собирал, поэтому бабка мне особо не нужна.
Легионку я, кстати, тоже не особо хочу собирать. Ну, типа, у меня есть более приоритетные фигуры, которые я хочу видеть. Это Абадон, Омник, Бэтрайдер и, в принципе, все. Но можно еще и бабку в тройку собирать. Но бабку в тройку, это, конечно, я слишком загнул. Единственное, что мне может прийти в тройку, это... Я даже не знаю, что может мне в тройку прийти. Так, опасная нежить. Вот нежить, кстати, неплохо контрит АЭМа, но пока у АЭМа нету шмоток. Как только у АЭМа появляются шмотки, то нежить уже ничего не может ему сделать. Почему? Потому что вот эти вот зомбаки, которые появляются от нежити, они без, без маны. И поэтому мне сложнее их уничтожать, нежели вот как-то по-другому. Мне надо немного расстановку под них сделать другую против этой нежити, и тогда все будет замечательно. Вот тогда будет в действительности все замечательно. Вот сейчас бы третьего тира мне предмет упали либо бусты на отхил. Вот бусты на отхил было бы неплохо, либо же еще один кристалл призрака. Два кристалла. Кристалл призрака, это, если что, это Хайперстон. Хайперстон, который дает скорость атаки. Он так в доте называется. Хайперстон. Но тут же он кристалл призрака. Поэтому, ребят, мне бы два кристалла призраки, потому что он дает 100%, ну, они бы вместе дали мне 100% атаки, там, скорость. Это было бы замечательно. Вот сейчас бы посох жертвы мне. В идеале бы мне сейчас посох жертвы. Либо же бусы третьего тира на отхил. Один из двух предметов мне по-любому нужен. Я только что на мгновение подумал, а откуда Башер прилетел? У меня же Башера нет, а я вспомнил, что у меня Chaos Knight есть. Урона не хватает у моего АЭМа. Не хватает урона у моего АЭМа. И в самом деле мне уже Бэтрайдер надо. Ясненько. Хорошие, полезные шмотки. Да, я как-то так сделаю. Я возьму молнии. Молнии возьму, так как они дают скорость атаки. Это лютая имбалансная шмотка, поэтому скипать ее по-любому не стоит. Молнии еще закину в бабку. Я уже Бэтрайдера и так, и сяк. Просто 26-й раунд. Приди, молю, пожалуйста. Просто приди уже. На 26-м раунде ты. В общем, кто для меня сейчас самый опасный? Для меня самый опасный это чел через нежить. У меня еще недостаточно предметов, чтобы я его спокойно тащил. Ну и тем более у меня сейчас вот, как бы, извините, всего лишь 7 уровень и 6 рыцарей. Ну, у меня недостаточно шмоток. У меня нету никакого... Ой-ой-ой, какая кривая расстановка. Очень повезло, что я его так быстро забрал. Ну, кстати, боги чернокнижники, как вам? Мощно? У него не фуловые чернокнижники, но у него они боги чернокнижники, вот. А я взял и испепелил его. Без единого шанса. А вы видели, кто ко мне пришел? Chaos Knight я скипнул. Ко мне ДК пришел. Я считаю, вовремя он пришел. Dragon Knight на 27-м раунде, когда приходит, это нормально. Это адекватно. Так и должно быть. Ой. Я представляю, что у челов сейчас в голове. Они думают такие, а чё это за бред? У чела 7-й уровень, и он тащит? Он тащит через рыцарей? Что? Вы серьезно? Ну вот боги-орки, кстати, это хорошая заноза в одном месте. Но там есть Ронсон, который будет посерьезнее всех, я бы сказал бы. Так, вот ко мне сейчас пришел инсектоид. Не-не-не-не, ну не спавни так много големов. Серьезно? Абсурд. Знаете, почему абсурд? Я, когда пытался записать инсектоидов, у меня такого не было. У меня приходило все, но то, что не надо.
Такой бред. Ей-богу, говорю. Так, еще один бэтрайдер, еще один бэтрайдер. Приди, еще один бэтрайдер. Ладно. Спасибо. Сквозь слезы пришел ко мне бэтрайдер. Да... Либо же я сейчас улучшал бы бэтрайдера, либо же меня хорошенечко выносили. Возможно, я сейчас ошибку дикую сделал. Да, наверное, мне стоит все-таки с бэтрайдера шмотки снять. Слабо. Дико слабо. Я рассчитывал на то, что... Или не слабо. Но АМ бы уже давно бы разобрался с этой толпой народа. Я думаю, бог орк, у которого маска. Предметы вообще рандомно сейчас раскидались. А, это я кнопку нажал случайно, точно. Я-то думаю, что за бред? Каким образом предметы рандомно раскидались? В целом, мне бы вообще скипнуть предметы надо было бы. Какой-то бы агоним, если пришел. Но вот на самом деле мне сейчас и агоним нужен, и маска 5-го тира нужна. То есть такие предметы мне нужны. Так, не-не-не-не-не-не-не, молю, нет, не сейчас. Фу. Знаете, почему я негодую? Когда я играю через инсектоидов, у меня вот варлоки не приходят, жрецы не приходят, мне приходит какая-то дичь и все. Все остальное мне, ну вот, не приходит. Вот хоть убейся об стенку, но не приходит. Там чел на богохорках меня вынес. Это плохо. Я вот сколько раз пытался инсектоидов записать, мне не приходили те ребята, которые нужны. Я собирал варлоков, я собирал жрецов, мне приходили всякие никсы и тому подобное. Самое забавное, то что моим противникам приходит, ну, более-менее как надо. Не скажу, что идеально у них всегда приходит. Вот в данном случае сейчас ему мало варлоков упало и мало жрецов упало. И из-за этого я еще жив. Но, если бы это было немножечко по-другому, я бы уже подкис и поехал бы в Next. Два богоорка тащат. И я больше всего опасаюсь вот этого Ронсона, потому что у него есть маска 5-го тира, у него есть посох жертвы 3-го тира. У него магического урона запредельно много. Но, так как у меня сейчас есть агоним, и сейчас я думаю, какую-то хорошую шмоточку еще найду, мне бы... Ясненько. Так, эти предметы скип. Что может быть лучше, а? Вот что может быть лучше? Например, достать деревянную палку с этого самого, как его? С последнего сундука. Вот это может быть лучше. Короче, реализовать богов рыцаря у меня не получится. Я буду играть через АМа. Но я думаю, все и так это прекрасно поняли. Легионку уже продам, поставлю так. Все на самом деле... Но мне немного богов надо выставить, чтобы Бэтрайдер максимально себя раскрыл. И надо сейчас расстановку правильную сделать, чтобы душануть богов орков. Ситуация так себе. Так, ну вот бог орк. Тык, тык, тык. Не имба. Не.
Ок. Ого. Мне божественный отпечаток упал. Имба? Нет. Надо брать уровень, поставить еще одного персонажа, у меня еще и Бэтрайдер будет. То есть, мало того, что у меня есть АМ, жесткий АМ, так у меня еще и есть Бэтрайдер. Учитесь. Но можно будет попробовать и шмотки скипнуть. Вот бог Не, ну тут Джаггер должен в любом случае легчайше его раскрутить, у него же... Ого. А не раскрутил. Там змейки наспавнились, поэтому он его не раскрутил. Ну что ж. Хорош инсектоид, хорош. Но мы сейчас с тобой поговорим. Я думаю, недолго тебе осталось, потому что к тебе приду я с Аганимом, и так наспавниться ты не сможешь. А вот взорвать я тебе смогу просто от души. Бога орка я не боюсь, я его сейчас в легчайшую должен разбирать, несмотря на то, что у него есть там взлет Азеса и такие хорошие шмотки, поэтому посмотрим. Ну, кстати, я с инсектоидом мог 1 на 1 остаться. Если немножечко лучше наспавнил инсектоид, то я бы мог с ним 1 на 1 остаться. Вот, кстати, сейчас посмотрим. Так, я пришел там инсектоиду, и я здесь играю против бога орка. Ну, тут, вот, смотрите, просто, и вот сейчас Джаггера. Тык, тык. Нимба, ня. Так, одного вынес. Отлично. И второго вынес. Я в себе не сомневался, вот отвечаю. Красота. Не, ну Бэтрайдер затащил. Бэтрайдер затащил, считаю. Красиво. Красиво, вот словами не передать. Короче, ребят, абсурдно, зато весело. Да. Умеет же Драгонес сделать патч? Выпустить одну имбу, нерфить ее больше месяца, выпустить вторую имбу, колечко, понерфить в течение 2 недель, выпустить третью имбу и не нерфить по текущий момент. Объективно, я бы даже в 7 фигур выигрывал. Объективно. Мне упало просто хорошие предметы. Ну, все как надо, в принципе, пошло. Как-то так, ребята. Что думаете вы? Напишите, естественно, в комментариях. А так, ребят, понравился ролик? Не забудь оставить свой лайк для продвижения ролика и канала в целом. А также комментарий оставь в поддержку моего канала. Как-то так. И не забудь подписаться, если не подписан. Всем спасибо за просмотр и всем удачи.